Ой-ой-ой. Ой, вся горловка горит. Что ж ты, блядь, делает? Ужас. Once again, a civilian area has been hit by shelling. Last evening at 7 o'clock, this village here, which is called Mine 6-7, just on the outskirts of Gorlivka, was hit by Ukrainian shelling once again. We can see here behind me the impact of this mortar. There were several mortars that fell on this area. We can see that this isn't the first time this area has been hit by shelling. Just next door, there is a destroyed home that has been hit over the years. This, because we're in the seventh year of this war. These shelling attacks keep continuing. As you saw when the video starts, this is not something new. That video is where Ukraine launched on a civilian area of Gorlivka in the summer of 2014. This is something that happens every day and keeps continuing. And the international community is doing nothing to stop the Ukraine government from shelling these people. It just can't continue. Please, like this video, subscribe to my channel, and share it across all social media. And we're going to show the world together what's really happening here. Because this isn't just some once in a blue moon event. This is something that happens on a daily basis. And this isn't just speculation saying that Ukraine is shelling these civilian areas, even though I show you this every week. Just in that direction is Ukraine-controlled territory, less than a kilometer. We're very close to the front line. And it's such a shame that these people, these Ukrainians, are shelling these people here. Something needs to be done to stop them. We're here at address Zabaykal number 4, and we're going to show you here on the map how it's a fact that these shells came from Ukraine-controlled territory. And as you can see, this isn't an abandoned house. There are people that live here. So we're going to see if anybody's home and try to take a little closer look inside. Kazayat? Kazayat? And we've made our way up to the attic here where we can see the inside of where this shell hit. And we can see many shrapnel holes in the wood around here and other holes throughout the attic, really, and damage up here. And it's just, again, a shame that these people have to live under these conditions. This is something that's been going on for so long. They keep praying for peace, but it just doesn't come. And we're gonna do our best to find a local here. It seems like the residents of this home are not home at the time, but they left their door open so we can come in. It's probably off in the fields working under these dangerous conditions, but it's again just a horrible thing to see these people. And a lot of people comment in my comments, why do you yell so much in your videos? Because I'm just fed up with how these people have to live here, how Ukraine shells them on a daily basis. I feel like I'm part of the people here. I've been here for 6 years. My wife is from here. I have two children that blood is from here. I feel like I've been accepted by these people, and it burns me to see them living under these conditions, to see Ukraine, a government that says they're for their people, just 1 kilometer in that direction, shelling these people on a daily basis. And the US government and the European governments do nothing to stop it. It's a joke. It just cannot continue. Что было это вчера вечером? Ну, сильно стреляли. Сильно, прям
Дом дрожал, короче, я вот на соседней улице, дом дрожал. Вот, и прям, ну, видно, что не с автомата, а с таким черти чем. В общем, очень сильно, очень сильно. А что, хозяевов нету? Наверное, нет. Они, наверное, испугались и уехали. Нет, он приезжает только вечером. Ага. Он приезжал, он работает у Горловки, во второй больнице. Медбратом. И на вечер после работы приезжает. Можно вы сказал, сколько времени это было и как это момент? Сколько времени длился обстрел? И во сколько это было? Это было, я вам сейчас скажу, во сколько. В 7:00. Начало 7:00. Угу. И где-то около часа. Час-полтора стреляли. А, 2 раза, да? Да. Ага. И откуда это стреляет? Откуда стреляют? Вот оттуда. Ага. И кто там? Вот оттуда стреляли. Вчера оттуда, именно оттуда стреляли. И чьи войска там стоят? ВСУ. Ну, украинские, там же за трубами стоят они сразу. Там же линия, это вода же идет в трубах. И они за трубами, вот рядом. И какой там населенный пункт ближайший? Шумы. Ага. И это полный украинский, да? Да. Ага. Как вы подумал, зачем украинский стреляет на гражданский? Как зачем? Мирный. А зачем мы им нужны? А? Мы им зачем нужны? Им надо территория, а нам люди им не нужны. Угу. Им надо занять вот это, занять, чтобы тут никого не было. Угу. Да. И как вы знаете, это украинский стреляет? Украинский президент Зеленский сказал, это украинский не стреляет на гражданский. Как не стреляет? Они вот рядом стоят. Вот недавно станцию разбомбили, что воду подавало. Ага. 2 человека погибло, ополченцев. И что вы могу сказать на президент украинский? Каждый день он сказал, украинские войска не стреляют на гражданский. Да не верьте вы ему, он врет. Он врет, стреляют каждый день. Особенно в последнее время, как минские переговоры пришли к ни к чему, они сразу стали, каждый день, боже, стреляют. Угу. И отсюда, и оттуда, вот с Майорска, и вот шум. Угу. Что вы будете сделать дальше? Вы будете уезжать? Вы будете здесь дальше жить или уедете? А куда мне деваться? А куда мне уходить? Мне уходить некуда. Угу. Я вот постоянно, я вчера вот смотрела телевизор, дом дрожал, я вышла, ну что, бухает, а что я, че, что я? Посмотрела и опять в дом зашла. Села и сижу, жду. То ли в подвал мне лезть, то ли пересидеть на диване. Сколько прилет был? Вы знаете, другой раз посчитываю, а этот раз не считала. Они стреляли и стреляли, стреляют и стреляют, думаю. На этот раз я даже не считала. То есть сижу на диване другой раз и считаю. Раз, два, три. Прекратили. Минут через 10, бум, опять. Но вчера очень стреляли сильно, очень. Я не знаю, с каких орудий, но я же говорю, если дом дрожал, я не знаю, даже окна дрожали, и дом вот так вот весь. Ага, ага. Да. И как зовут? Эмма Федоровна. Скажите еще, а у вас попадания были вот в ваш дом за последнее время? За последнее время нет, окон нету, крыша побитая. Вот это, что прилетает, собираю, в уголок ставлю, и какие-то там и такие, и всякие, какие хочешь. Можете показать нам будет? Покажу. Но я их часть повыносила. Один раз даже мина прилетела ко мне даже во двор. Я подметала двор, прилетело что-то такое круглое, не пойму я что. Я так это ногой от собаки отодвинула, думаю, чтобы собака не зацепила цепью. А сосед был дома. Я говорю, Витя, иди, говорю, посмотри, мне какая-то, говорю, дура какая-то прилетела. А он говорит, Эмма Федоровна, да это же мина не разорвавшаяся. Ну что, приехали МЧС, забрали, взорвали. Там, я не заходила, не смотрела, как страдал. Вчера прилет. У вас там ничего? Там нет. Ну вот у нас, я тоже, у нас на улице а нет. У вас?
А у нас тоже нет, но вот я говорю, Виталька Бублей. Я не знаю, что там было, куда там попало. В крышу попало. Ой. Это он будет только вечером. Он... А у вас телефона нет его? Телефона у меня его нет. А. Где-то я вот тут ложила. Сейчас пойду. Вот. Что оно такое, не знаю. Сейчас я вам вынесу. Вот это что оно такое? Это РПГ. Сейчас повыкидала, потому что внук приехал, говорит, бабушка, не держи его, говорит, дома, выкинь, говорит. А это одна осталась. И сколько это было? Когда это было? Это было, может быть, полмесяца назад. Ага. И сколько раз был как это? Сколько этих? Да. Да я не знаю, я их повыкидывала, вот это одну муха стала показать. Вот это переделано на 80-е годы. И это откуда, где? А? Откуда это? А, с Майорска. А, попало здесь, да, вам? Попало в забор, он там туда попал. Ага. Это украинские или кто стреляет это? А я откуда знаю, конечно. Наши-то по нам не стреляют. Наши ополченцы по нам не стреляют. Угу. Зачем они будут нас убивать? Убивают украинцы. Угу. Зеленскому скажите спасибо ему, чтобы ему маме так доставалось, как нам достается, что мы боимся ночь. Ночь ложимся спать и боимся, или встанем мы утром, или нет. Вот так. Вот такие дела, вот так мы и живем. А уходить куда уходить? Уходить нам некуда. Так что... Спасибо, что наши тут стоят, он немножко нас, как говорится, спасают. Что мы знаем, что мы не одни, что мы не одни, что хоть своих немного есть. Тут же раз-два и обчелся, люди поуезжали, а кому некуда уезжать, те остались и тут. Угу. Вот, так что вот такие дела. А Зеленскому передайте привет, угу. Чтобы ему на том свете икнулось, как сдохнет. Угу. Вот так. И тоже украинские и зеленинские, они сказали, Донецк, Народная Республика, войска, они сказали, это террористы. Это я террорист? Да, это как украинский сказал, да, вас террористы, вас армии террористы, как вы сказал за это? Ну так дайте мне автомат, может я буду террористом. Тогда. Mm-hmm. Какой же я, какие мы террористы? Мы мирные люди. Mm-hmm. Мы работаем на земле, чтобы выжить хоть как-нибудь. Mm-hmm. И твои войска, Донецкая Народная Республика армии, кто они? Как кто они? Кто они? Шахтеры. Угу. Шахтеры. Наша армия – это шахтеры. Это мои, наши братья, наши мужья, наши... Вот кто наша армия. Это Зеленский и Украинский, и Европа, и США сказали, это русские войска. Какие русские? Мы защищаем, это наши пошли, я же говорю, братья, вот сыновья пошли, мужья пошли. Вот они, кто защищает нас и защищают Донецк. Какие русские? Где вы их тут видели? Я не сколько живу, тут уже полста лет, я ни разу не видела русского. Я видела своих людей, своих местных. Угу. Так что не верьте вы никому, что тут русские, тут наши люди, наши донецкие. Окна все. А когда выбило окна? А, как это только началось. Как выбило, так оно фанерой позакрывало, да и все. Еще в 14-м, да? Да, да. И как давно стреляет здесь? Каждый месяц, каждый два месяца? Кто? Как часто стреляет? Каждый день. Да? Да. Каждый день. А как они по расписанию, вот, допустим, вечером или утром, или без разницы? А сейчас больше вечером. Больше вечером, как вот он начинается, уже все, заход солнца, и начинают. Другой раз утром начнут.
Так что их без разницы, у них рыжую монету. И когда им захотелось, тогда они и это самое. Угу. Так что крыша побитая, правда, дом еще целый, но крыша у меня побитая. Все в комнате, все, потолок течет весь. Окон нету, он фанерой позакрытые. Ну, что это за жизнь такая? И каждый раз ложишься спать и боишься, чем встанешь, чем не встанешь. Спасибо. Было хорошо. Дай Бог, чтобы все было хорошо. Будем надеяться. Да. I tell her everything will be okay, but really I don't believe it. I've been waiting 7 years for this war to finish, and it just hasn't yet. And they're losing faith. Everybody's losing faith that this war will end. We see in RPG-7 that Ukraine fired on this civilian area. We see this woman behind us has to live under this conditions on a daily basis. You can see this is her garden. This isn't a military base. This is something that just cannot continue. She says she's lost count of how many times Ukraine has launched this on her home and her neighbors' homes. She says she's gotten rid of it. This is a RPG-7, which looks like it's actually been modified. Maybe someone can comment below on exactly what this modification is. It's all exploded already, that's for sure. But you've heard it from the mouth. These people are terrorists. They're not, this isn't the Russian army that's here as your media and your mainstream medias tell you. Start listening to the people that live here, not blindly following your government's narrative and your mainstream media's bullshit. Start thinking for yourself. Comment below what you think about the situation here and why these people have to live through this on a daily basis. And please, nail that like button, that subscribe button, and share this across all social media so the world knows what's really happening here. Now we're going to go a little bit farther and see if we can talk to some other locals here about what the real situation is. Because we don't want to just give you one insight, we want to show you what's really happening here so you know what is the truth. Страшно. Стреляли, били, трещало все кругом. Ползало вон на огороде, над головой срывалось. Так что... Ты сказал, сколько времени это было вчера? Где-то, наверное, у полседьмого, да где-то так, у полседьмого, 6:30, до 7 точно стреляли. Но потом я уже как-то и не обратила внимания, сколько было. И принцип что произошло? Как это было в этот момент? Это было просто, мы сидели с племянником, пили чай, над головой взорвалось. Первый этот треск и вот это попадание в этот дом. Ну, а потом уже пошло дальше, дальше, дальше и дальше. Uh-huh. Много раз. Да? Да. В принципе, сколько раз попадание? Ну, вот это вот сильный треск был 2 раза, а глухие попадания очень много. Дрожали окна, которые остались. Mm-hmm. И откуда это стреляет? Направление ж оттуда, с территории Украины. Mm-hmm. Направление оттуда. А вот какая сторона, я знаю. Mm-hmm. Yeah, but украинский президент Зеленский, он сказал, украинские войска не стреляют на гражданских. Вот если бы можно было, я бы лично прикрыла грудью, привела его сюда, и пусть бы он тут пожил и посмотрел. Mm-hmm. Понял. Вот тогда бы он понял, откуда стреляют. Ему, конечно, там не видно и не слышно, куда стреляют. Mm-hmm. Вот хоть сюда бы его провели, прямо все бы прикрыли его, чтобы его нигде никто не ухватил. И вот тут бы пусть бы он посмотрел, вот именно здесь. Почему украинские стреляют? Как вы подумали, почему они стреляют? Я не знаю, я не понимаю, почему. Что такого, что здесь такого стратегического, что они сюда стреляют? Так именно по домам стреляют, ну сколько можно? Тут гражданский поселок или это военная база? Твоя дома военная база? Или... Да, военная база. Цыплята, куры, утки, я, собаки, коты. Вот это все военная стратегическая база. И огороды. Да? Давно мы был здесь, может быть, 1.5 месяца назад снимая ви. Я думал, украинский думал ви как актер. Или что? Зачем ви много раз на телевизии? А потому что сюда бьют, и меня вот это вот снимают. Вот 3 мая тут вообще 18 штук прилетело. Вот разнесло все, даже недостроенные еще. Ни сараи, ни...
ничего не достроено. А зачем вы вот это вот делаете, этот репортаж? Для чего? Мы пытаемся показать мир правды, как реально здесь, что реально произошло за мирные люди здесь. Мы мирные, мы как жили, так и живем, мы никому зла не желаем и не желали. Мы никуда не уходим, нормальные просто люди что... отсюда ушли, они нормальные остались. Просто что... Потому что некуда идти. Не то, что некуда, но вот всю жизнь жил, и вдруг из чего-то ради должен все бросить и уйти. Ну, мне некуда, я одна живу, единственная, там под путями. Если хлопнет, и даже и знати не будет, кто еще? Что баба сдохла, а мне 75 лет. За что? Как вы подумал, зачем украинские стреляют на ваш дом? Как я понимаю? Да. Мы им тут мешаем. Да? Да. Вот это вот всю территорию убрать, только людей. И все. И... А что тут успокоятся. На этой территории? Здесь пустота. Им нужна территория, люди не нужны. Здесь пустота, что тут такого им нужно? Уже несколько я раз не это знаю, и по телевизору было объявлено ими. Что люди им что не надо. Что такое нужно им? Нужна территория, во. Работать на земле можно и там, и здесь. Зачем? Что тут такого? А я единственная, не мало мне никого. Она вот у меня, как это, опекун. Кусок хлеба где-то поедет, чуть ли не в Москву. Можно вопрос за вас, за Донецк Народной Республики войска. Кто они? Защитники. Они да? защищают свою территорию. Украинский сказал, они террористы. А что на той стороне разбито? Вот вчера были обстрелы. Да, они говорят, что стреляют. Вчера были обстрелы. Что на той стороне и разбито? И они вовсю кричат, вот пусть покажут война. То, что на той Какая стороне разбито. Какая война на Украине, а когда здесь? А на этой здесь? Стороне разбито. Ну, там кто, ни одна что, семья куда? Не пострадала, ни один дом не пострадал, а вовсю кричат на Украине война. Что это за безобразие? Правды нету нигде. И тоже украинский президент, украинский и США, и Европа сказал, это русские войска здесь. Как вас сказал за это? Кто это твоя армия? Кто Донецк Народная Республика? Какие люди это? Если были бы тут русские войска, то уже дальше бы пошли. Были бы тут русские войска, их бы тут и близко б не было. Они бы им дали просто так, что ребята защищают свои семьи, защищают свои дома, защищают свою территорию. Ну как, я здесь не родилась, ту территорию, здесь, а просто и, наверное, свою, подохну. Где так, они родились. Куда мне идти? От кого? От этих вот придурков? От кого мне текать? И куда? Я одна осталась, я всех перехоронила. Все. И беги, баба, Бог знает куда. Всю жизнь здесь прожили, я же говорю. У нас глаза нету врагов вытарить. Нигде. Ну, у меня лично нету врагов. У меня все нормальные люди. И там есть родственники, хорошо, здесь друзья и родственники. Может, хоть за мной ну, почему у меня должны что-то быть купить враги? Какой-то кусок почему хлеба? Меня должны расстреливать? А так хоть, баба, я подыхай. Не понимаю, за что? Я не до автобуса сделала? Не дойду. Они почти не ходят. Магазинов нет, ничего нет. Куда хочешь, туда, баба, иди. Да что это за издевательство? Самое настоящее издевательство над такими, как я. Не понимаем мы, ребята, что происходит. Хуже, чем концлагерь. И там, наверное, хоть кормят 3 раза в день. А тут вообще, я не знаю, вот если человек мне не привезет, я тогда все. Концы мне. И у меня нема никого. Одна, как перст. И сколько это будет продолжаться, непонятно. Так кто там знает. Вот эту ночь я не то, что там, а вот так вот сидела и дрожала, что это что. Я уже ложку не могу нормально взять в рот. Все дрожит, все колотится. До каких это пор будет вот эта вот игрушка? Что они делят? Что тут делить? И прутся сюда, и прутся, да еще всем. Тяжелое орудие. Стараются вообще уничтожить все на свете. А я вчера сижу и говорю, да где ж наши с этим тяжелым орудием? Ведь Пушилин разрешил бить их. Почему они не отвечают? Что за дела? Нет, они чуть-чуть пострекотали с этой рогатки, и все. А эти как начали бить. И куда они делись, неизвестно. Все в подвалах сидят. А ты, баба, дрожи. Уже у меня все дрожит. Скажите еще, пожалуйста, представители миссии ОБСЕ приезжают фиксировать?
Я уже сколько раз повторяю, уже, наверное, я везде... Я ни разу их здесь не видела. Ни одного разу. Я здесь их не видела за 6 лет. Не то, что... Не знаю, я отсюда никуда не выезжаю. Я все время, ну, может, куда-то там уеду на час, на два. Но чтобы я их видела, что они сюда ехали. Никогда. За 6 лет я не видела. Не война, что они смотрят, что они фиксируют, куда они смотрят, я не знаю. Для чего они вообще нужны? Оставили нас тут на погибель, еще сказали, у вас серая зона, вот месяц я сидела без света. Можно сидеть 50 градусов жары, я сижу без света. Везде свет есть, на нашей там крайней улице нету света. Перебили провода и все, и хорош. Ждут добро, какое добро, месяц добро. Месяц приехали делать какие-то там, я не знаю, какая-то комиссия тоже приехала. Я говорю, где вы были? Я говорю, света не было целый месяц. And you've heard it from the people themselves who live here. Now I want you to comment below, what is the reality here of this war and how is it affecting the civilian population here? Please subscribe to this channel again and like this video and share it across all social media because this really needs to be shown to the world. This cannot continue like this.